Высокогорская библиотека номер 14 предлагает вашему вниманию сказку Владимира Ивановича Даля «Девочка Снегурочка». Владимир Иванович Даль – русский писатель, этнограф, собиратель фольклора. Наибольшую славу ему принес непревзойденный по объему толковый словарь живого великорусского языка. Написал Владимир Даль и много сказок. В сказке «Девочка Снегурочка» Владимир Даль сохранил мораль русской народной сказки «Снегурочка», а сам текст дополнил красотой народной речи, присказками и прибаутками, а также изменил финал. Девочка Снегурочка. Жили-были старик со старухой. У них не было ни детей, ни внучат. Вот вышли они за ворота в праздник посмотреть на чужих ребят, как они из снегу комочки катают, в снежки играют. Старик поднял комочек, да и говорит: «А что, старуха, кабы у нас с тобой была дочка, да такая беленькая, да такая кругленькая». Старуха на комочек посмотрела, головой покачала, да и говорит: «Что же будешь делать? Нет, так и взять негде». Однако старик принес комочек снега в избу, положил в горшочек, накрыл ветошкой и поставил на окошко. Зашло солнышко, пригрело горшочек, и снег стал таять. Вот и слышат старики, пищит что-то в горшочке под ветошкой. Они к окну, глядь, а в горшочке лежит девочка, беленькая, как снежок, и кругленькая, как комок, и говорит им: «Я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком пригрета и нарумянина». Вот старики обрадовались, вынули ее. «Да ну, старуха, скорее шить да кроить!» А старик, завернув Снегурочку в полотенечко, стал ее нянчить и пестовать. «Спи, наша Снегурочка, сдобная, как курочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком пригретая. Мы тебя станем поить, мы тебя станем кормить, цветно платье рядить, уму-разуму учить». Вот и растет Снегурочка на радость старикам. Да такая умная, такая-то разумная, что такие только в сказках живут, а взаправду не бывает. Все шло у стариков как по маслу. И в избе хорошо, и на дворе неплохо. Скотинка зиму перезимовала, птицу выпустили во двор. Вот как перевели птицу из избы в хлев, тут и случилась беда. Пришла к стариковой жучке лиса, прикинулась больной, и ну жучку умаливать, тоненьким голоском упрашивать: «Жученька, жучок, беленькие ножки, шелковый хвостик, пусти в хлевушек погреться». Жучка, весь день за стариком по лесу пробегавши, не знала, что старуха птицу в хлев загнала. Сжалилась над больной лисой и пустила ее. А лиса двух кур задушила, да домой утащила. Как узнал про это старик, так жучку прибил и со двора согнал. «Иди, куда хочешь, а мне ты в сторожа не годишься». Вот и пошла жучка, плача, со старикова двора. А пожалели о жучке только старушка да дочка Снегурочка. Вот и побежали девочки со Снегурочкой под ручки, а как в лес пришли, да увидели ягоды, так про все и позабыли. Разбежались по сторонам, ягодки берут да аукаются. В лесу друг дружке голос подают: ягод понабрали, а Снегурочку в лесу потеряли. Стала Снегурочка голос подавать, никто ей не откликается. Заплакала бедняжка, пошла дорогу искать. Хуже того, заплуталась. Вот и влезла на дерево и кричит: «Ау! Ау!» Идет медведь, хворост трещит, кусты гнутся. «О чем, девица? О чем, красная?» «Ау! Я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнцем подрумянина. Выпросили меня подружки у дедушки, у бабушки, в лес завели и покинули».
Бежит серый волк. Что, девица, плачешь? Что, красная, рыдаешь? Ау, я девочка-снегурочка. Из вешнего снегу скатана, вешним солнышком подрумянина. Выпросили меня подружки у дедушки и у бабушки. В лес по ягоды. А в лес завели, да и покинули. Слезай, сказал волк. Я доведу тебя до дому. Нет, волк, я не пойду с тобой. Я боюсь тебя. Ты съешь меня. Волк ушел. Идет лиса Патрикеевна. Что, девица, плачешь? Что, красная, рыдаешь? Ау, ау, я девочка-снегурочка. Из вешнего снегу скатана, вешним солнышком подрумянина. Выпросили меня подружки у дедушки, у бабушки. В лес по ягоды. А в лес завели, да и покинули. Ах, красавица! Ах, умница! Ах, горемычная ты моя! Слезай скоренько, я тебя до дому доведу. Нет, лиса, льстивы слова, я боюсь тебя. Ты меня и волку заведешь, и медведю отдашь. Не пойду я с тобой. Стала лиса вокруг дерева обхаживать, на девочку-снегурочку поглядывать, с дерева ее сманивать, а девочка не идет. Гав, гав, гав! Залаяла собака в лесу, а девочка-снегурочка закричала. Ау-ау, жученька! Ау-ау, милая! Я здесь, девочка-снегурочка! Из вешнего снегу скатана, вешним солнышком подрумянина. Выпросили меня подруженьки у дедушки, у бабушки, в лес по ягодке. В лес завели, да и покинули. Хотел меня медведь унести, я не пошла с ним. Хотел волк увести, я отказала ему. Хотела лиса сманить, я в обман не далась. А с тобой, жучка, пойду. Вот как услышала лиса собачий лай, так махнула пушняком своим и была такова. Снегурочка с дерева слезла, жучка подбежала, ее лобызала, все личико облизала и повела домой. Стоит медведь за пнем, волк на прогалине, лиса по кустам шныряет. Жучка лает, заливается, все ее боятся, никто не приступается. Пришли они домой. Старики с радости заплакали. Снегурочку напоили, накормили, спать уложили, одеяльцем накрыли. Спи, наша Снегурочка, сдобная, как курочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком пригретая. Мы тебя станем поить, мы тебя станем кормить, в цветное платье рядить, уму-разуму учить. Жучку простили, молоком напоили, приняли в милость, на старое место приставили, стеречь двор заставили. Вот и сказочке конец, а кто слушал, молодец!